Сьогодні о 3.30 з території Російської Федерації був обстрілюваний підрозділ. Державної прикордонної служби і відділ прикордонної служби Мілове і Тарапани. В кількості пролунало десь 4-5 пострілів, які відповідно я вже на були направлені з території Російської Федерації, які повідно, влучили в дах приміщення так, відповідно між вікна. Надалі постріли були здійснені із. ручного протипехотного вогнемета. Потом команда старшего смены была полезть на вышку, там неофициальная вышка, там стоят солнечные батареи. Просто единственная высотка. Вот. Я полез туда, чтобы посмотреть, откуда стреляют, куда стреляют и что творится вообще. Там увидел на стороне завода элеватора, это российский завод, российская сторона, как раз на границе, он на краю. И там возле них я увидел, короче, два человека. Один смотрел, что-то показывал, вот, другой по рации передавал информацию. Я так понял, что это корректировщики. Вот, и только второй передавал информацию, после этого сразу шли выстрелы. Стреляли со стороны России, там за Чертковым, возле села Осечного. Вот. Там сбоку краешек леса, с краешку леса, там были видны два фонаря, получается, которые освещали кучу движений, кучу техники, что-то бегало просто в сумерках тяжело рассмотреть, вот. И оттуда только вспышка света, что вышло такой хлопок, легенький свист, и в нашу сторону взрыв уже. Там пол седьмого утра приехал русский УАЗик на территорию завода, тент был открыт. Вот. Они забрали двоих корректировщиков, когда выезжали, тент сзади за УАЗиком, вот, был закрытый. Они подъехали, там остановились под мостом железнодорожным. С нашей стороны его четко видно с пункта пропуска. Вот. И оттуда, получается, вышло 5 человек снайперов. Но 2 заняли позицию и там и остались до сих пор. А три человека запрыгнули в УАЗик. Я считаю, что снайпера они прикрывали этих наводчиков. Но ничего им сделать не мог. Потому что если я стрельну в их сторону, ну это третья мировая. Сработала противопехотная мина. Были, получили ранения четыре военнослужащих государственной пограничной службы Украины. Два средней частности, два легких. Осколочные да. ранения. Фельдшер и личный состав надали первую медпомощь. Дальше приехала карета скорой помощи. Увезла их в районную больницу. Там хирурги уже работали. Вот она здесь взорвалась. Реактивную. А вот это Уже около месяца стоят у нас от зареном, три километра есть э, российское село веселое. И вот там стоят э, бронетехника, уже стоят э, около месяца. И вот они ходят по селу, там, ходят по селу, ну среди людей. И говорят так, ну выпивши там вечер ну э, где выпить, где даже, поесть. И говорят так, у нас команда такая, если по нам стрельнут, мы сразу без какой-либо команды идем наступление. na Ucrânia